Там что, началось? Нет. Вроде бы началось. Да. Говорит, что качество... А, все, шикарно. Короче. Тут посоветовали режим. Вот. Убей один нуб ниндзя. Заявить задачу. Короче, как-то так. Посоветовали режим. Пойдем играть. Сегодня даже Майнкрафта не будет, ребят. Сегодня чисто Roblox. Так сказать, разнообразие для удобства контента. Я же убил. Ну, нельзя. О. Престиж. Kill one ниндзя. Один ниндзя убить. Это тебя, да? Да, тебя. Орочимару. О, кунай. Так. Охайо. Занг. Так. Угу. Угу. Я вас понял. Убить одного занга. Надо бы сначала еще узнать, кто такой занг. Конечно. О, привет, почему не Майнкрафт? Потому что разнообразие надо хоть какое-то иметь, а не чисто, знаешь, заседать в одной игре. Да и банально скучно становится. Заны. Тебя надо убить, нет. Поэтому чисто сегодня Roblox. Вот поэтому. Здорово. Здрасте. Вот так вот сделаем. На случай пожарный. И дальше пойдем меситься. Так. Помощь Рикен. Фига себе. Какие бест. Тао. Тею. Тею. Мне кажется, я его так и за полгода не убью. О, оружие Мадары. Фига себе.
А, я не выполнил эту задачу, хотя я его убил. Сейчас должно быть быстрее. Ёб твою мать. Нахера вы так мешаете? Пойдем узнаем тогда, убил я его или нет. Нет, не убил. Как же шикарно, когда тебе люди мешают. Ага, так. О, еще один. Герой всегда будет на 100% сильнее ваших лучших героев. Ускоритель. Получил. Понимаю. Убей двух зангов, ё-моё. Так. Угу. Если что, это я Данил Макс. Хорошо, Даня. Ой, уронил. Ух ты. Самихады. Нифига себе. Ну, слушайте, самихады уже посерьезнее. Оружие. Эйо. Ну-ка, ваш кого выбью. Кика. Что за Кика? Второго эпического просрал. Так. Я его вообще убью, нет. Будем ждать, что Майн завтра будешь стримить. Завтра я не знаю, завтра, скорее всего, стрима не будет. По делам, наверное, поеду. Так. Угу.
Ну, почти 6 лямов снесли. Так. Какие есть? Нет, что по Дискорд каналу там кто-нибудь сидит? Мешку на саги. Но он меньше сносит, чем сами хада. Идите одну Самихаду, сразу же выполнил. Люк. Что, Хината? Я легендарный. Вывел. Нейджи. Мифический. Я там 2 Тенджи. 2 персонажа из клана Хьюга. Так. Ага. Надо двоих таких убить. Кстати, они вообще что дают? 2х мощи. Так, значит. Мгм. 205 ДПС, 206, 208, 210, 207, 212, 218, 220, 217, 223, 227, 228, 230, 236. Ё-моё, куда ты растет? О, нормально. Второй эпический сюрикен. Забузан. Сакура, редкий. Что ж такое-то? Даже тут Сакуру не особо любят. Это, кстати, Рустам, наподобие того режима, в котором мы с тобой играли. О, тут главный босс Дейдара.
Так. Кое-что надо сделать. Не дабл. Ага. Это слишком много. О, еще чуть медленнее. Может 150 надо сделать вообще. О, шикарно. Угу. Скорее всего, этот стрим даже долгим не будет, ребят. Час-полтора, наверное. Потому что очень сильно болит спина. Сидеть не могу. Да и народу не особо нет. Поэтому такой, по сути, разговорный стрим. О, Самихада опять выпала. Аж. Так. А, забухан. А, Киба. Опять выпал. Сакура. Угу. О. Я сейчас офигею, если Сакура обновится. Серьезно? А ты сейчас на Эйджи попробуй, и он провалится там. Ну да. Слил таких, можно сказать, мощных, которые у меня были. Ну, конечно. Ну, самых слабых он регает нормально. Не золотые. А,
Надо двоих забуханов ёбнуть. А где все люди? Я не знаю. Рустам, не знаю. Привет. Я не знаю, где все люди. Эх, тем более стрим-то не такой долгий будет. Так как у меня очень сильно спина болит. Вот. Не, у меня, говорю же, спина сейчас сильно болит. Из-за этого у меня настроение, короче, попало. И просто хочу полежать, отдохнуть. Из-за этого только вот чисто у меня такой голос. А так, по сути, я даже и не против стримов. Забужан. О, нифига. Вентилятор пламени. Серьезно. За что они так с Мадарой? Вентилятор. Какое-то пламя белое. Видосики будешь смотреть, очень интересный. Ну, по старой схеме, по сути. Знаешь. А, по старой схеме работаем, Рустам, да? О, еще один вентилятор пламени. Кстати, Какаши сенсей, им надо побазарить. Так. Дейдала. Дейдала. За что так гадски-то? Кстати, тут вроде можно посмотреть на их оружие. О, блестящая Сакура Киба. Блестящий Киба. Офигеть, тут персонажи, конечно. Кстати, самое интересное сейчас будет. Я оповещение включил. Да. Оповещение включено. Сейчас посмотрим. Мгм.
Сейчас посмотрим, не переживай, Рустам. Оповещение почему-то не пришло. Сейчас исправим. Так. События на стриме. Страница пожертвований. Ого. 50 рублей Рустам закинул. Нифигово так. Ну, поехали. Поехали, что ли, видос смотреть. Так. Здесь в конце... Сейчас. Roblox выключим. Звук. Поменяем OBS-ку на... Не видит, я так понимаю. Нет, не видит. Угу. Угу. А если... А, я вспомнил, что можно сделать. Сейчас, ждите секунд. Вот окна. Вот. Здесь... Я не хочет завидеть. Так. Самое что прикольное, у нас не наблюдается вот окна вот. Слушай, он опять по новой начал. А, если я погромче видос. Ну-ка, сейчас сек. Здесь в конце 17 века... Да. Сейчас, погодь, тогда вот так сделаем. Захват экрана. Да. И должно быть слышно именно его. Здесь в конце 17 века у одного обладающего властью князя родился 19-й сын. Но Османская империя такая, а немного тебе будет. Короче, мы твоего сына похищаем. Если будешь вести себя хорошо, то ничего с ним не случится. Тем временем в России Петр I говорит: хочу арабчонка. Араб — это любой чернокожий человек. Было модно иметь таких на разного рода тусовках. Ахмед, есть чё? Да. Держи. В России маленький Эфиоп принял православие. Петр I стал его крестным отцом. Родное имя Ибрагим сменилось на Абрам, и с тех пор он везде таскался за царем. Повзрослев, во время одной из поездок остался во Франции учиться в военной школе, участвовал во франко-испанской войне, потом строил крепости в России, дослужился до генерал-аншефа, ушел в отставку и первым в России занялся разведением картофеля. Его сын Осип тоже делал картофеля. Беларусь. Здрасте. Вы тут точно не виноваты. военную карьеру. Женился, родилась дочь, которая выросла и вышла замуж за своего троюродного дядю. Родила 8 детей, из которых выжили только 3. Вот этот толстый уволень и курчавый лентяй Уволень. Как обозначить своего ребенка? Уволень.
Родился 6 июня 1799 года, недалеко от Лефортово. В то время Франция была идеологическим лидером. В России, как и во многих странах, была мода на все французское. И получилось так, что первым языком для дворян был французский, а только потом родной русский. Мать с отцом разговаривали на французском, воспитатель был французом, все книги в доме сплошь на французском. Получив такое домашнее образование, в 12 лет Александр поступает в Царско-сельский лицей. Это новое учебное заведение, выпускающее государственных служащих. По учебной программе это был настоящий университет, и заканчивая его в 18 Даш. лет, ты уже имеешь высшее образование. Учеба дается Александру тяжеловато. На математику он клал, да и вообще клал на все, кроме русского, французского и фехтования. По успеваемости он был 26-м из 29. За территорию учеников не выпускали, их можно было только навещать, а потому развлечения приходилось придумывать. Александр тайно распивал вино со своими друзьями, матерился, приставал к горничным и наспор показывал жопу. А она чё? Да ничего. А он чё? Да тоже ничего. Слушай, Саня, я давно хотел спросить, что у тебя там за звуки? Это что, Наполеон? Это танки. Кто? Танки. А. World Реклама, да? Лет в свет вышло его первое стихотворение, напечатанное в журнале «Вестник Европы». Первые публикации уже делают молодому поэту имя, и литературные деятели приезжают к нему в лицей знакомиться. А в 1815-м экзамен принимал Державин. Александр прочитал ему воспоминания в Царском Селе, и тот авторитетно посвятил его в поэты. Выпустившись из лицея, Александр отправился служить в коллегию иностранных дел. Но после 6 лет, проведенных за забором Такое на уроках литературы не расскажут. Ну да. лицея, он Согласен. хотел только одного — тусить. Главными развлечениями были театр, балет и гулянки с выпиванием бутылки рома наспор. Даша бы туда, она бы там всех выиграла. Ну, в последнем, по сути. А зимой простуда заставляла сидеть дома. За это время он пишет первую поэму и оду «Вольность», в которой фактически обвиняет нынешнего императора Александра I в убийстве своего отца Павла I. Ты пишешь, что читаешь? То есть ты читаешь, что пишешь? Я рок-звезда, в Сибирь поедешь. Извини. За Александра вступает... Я рок-звезда, в Сибирь поедешь. Извини. Переобувка года, ё-моё. Его друзья-литераторы, и его просто переводят по службе на юг, в Кишинев. По пути он искупался в Днепре, заболел и поехал лечиться на Кавказ. Там прихлёстывал за дочками генерала Раевского, потом двигает в Крым. Феодосия, Гурзуф, Бахчисарай, Симферополь и, наконец, Кишинев. Здешний начальник относился к Александру очень снисходительно. Тусить! Он залетел в бильярдную, напился и во время идущей партии перемешал шары, хихикая как ребенок. Граф Орлов вышвырнул его в окно. Александр вернулся и... убил. Свою честь Александр был готов отстаивать до последнего. К дуэлям он был готов всегда. По утрам он стрелял из пистолета в стену и часто таскал его с собой. Между пьянками в Кишиневе Александр зависает с цыганочками, тусуется в местной масонской ложе и пишет. В 1823 году Александр переводится в Одессу. Тут начальник был недоволен, что тот ничего не делает, и попытался заставить его работать. Отправил на поля делать отчет о нашествии саранчи. Вот его отчет. Но другие отчеты с разного рода таблицами говорили о том же, так что задание можно считать выполненным. Гораздо больше, чем саранча, Александра интересовала жена начальника. Слухов об этом становилось все больше. Хрена себе он бабник. Это что? Отношения с начальником накалялись, потом полиция вскрыла письмо Александра в Москву, а там что-то про атеизм, а за такое уже увольнение, настоящая ссылка и надзор. Александр был заперт в имении отца, Михайловское. Родители напуганы и уматывают в другое свое имение. Единственное, кто с ним осталась, это няня, Арина Родионовна. Тусить! От безделия они пьянствовали и делали наброски сказок. Пока Александр был в южной командировке, в Петербурге выходят его книги. Гонорары были ощутимые, и если бы не разгульная жизнь рок-звезды, то на эти деньги можно было бы спокойно существовать. Тогда Александр осознает, что он профессиональный литератор, Да, Рустам, он еще тот брутал. что он Александр Пушкин.
1824 год. Пушкин крутит роман с крепостной крестьянкой, начинает писать трагедию Борис Годунов, потом увлекается дамами в соседней усадьбе, а особенно заехавшей туда ненадолго Анной Керн. Но потом умер император Александр I. Наследником был его брат Константин, но он отрекся от престола, и императором должен стать следующий по старшинству брат Николай. Возникло междуцарствие. В это время Пушкин решает по-тихому сгонять в Петербург, покутить и также по-тихому вернуться. Но в начале пути лесную дорогу перебегает заяц. Дурная примета, и Пушкин поворачивает назад. Между царствием сразу же пользуются члены тайного общества. На утро 26 декабря 1825 назначено восстание на Сенатской площади. Они хотели арестовать царскую семью и заставить сенаторов подписать манифест к русскому народу. Восставшие солдаты мерзли целый день в ожидании приказа, а к вечеру заряженные картечью пушки разогнали бунтовщиков. У всех арестованных при обыске находят стихи Пушкина. Как ты это объяснишь? Ну слушайте, я селебрити, мои стихи все покупают. На самом деле Пушкин подозревал, что его знакомые замешаны в чем-то таком, и даже хотел присоединиться к ним, но из-за характера они его к себе не приняли. Несмотря на то, что смертная казнь была отменена, 5 повесили. Пушкин лично знал каждого, среди них был Рылеев. Именно к нему Александр собирался в гости накануне восстания. В 1826 Пушкина возвращают из... Это все равно, что идти, не знаю куда, и дойти не знаю до кого. То есть, или же все равно, что прийти к верному другу и сказать: вставай, пошли бухать. Ссылки. За 6 лет отсутствия он обрел такую славу, что стал центром внимания везде. Тусить! Поочередная жизнь в 2 столицах, азартные игры, прекрасные дамы, одна, другая, сестры Ушаковы. Саш, а сколько женщин ты любил? Много. Затем крутит с Натальей Гончаровой, все заходит очень далеко и «Прошу руки вашей дочери». Ну знаешь, как-то все так быстро. Ладно, я в Турцию. Началась русско-турецкая война, Пушкин просился на фронт, его не пустили, но там служил его брат, Лев, и Пушкин делает вид, что поехал его навестить, нагоняет русскую армию около турецкого города Карс. Согласен, Рустам, это даже немного грустно было. Посмотрел, восхитился и поехал обратно. Ну так что? У невесты нет приданного. У Пушкина тоже ни черта нет, поэтому он мчится к отцу в Болдино. Тот выделяет ему 200 душ крепостных. Александр собирается назад в Москву, но вдруг карантин, эпидемия холеры. Въезд в Москву запрещен, а по дороге 14 карантинных зон. Во время этой принудительной самоизоляции Пушкин пишет: после эпидемии Александр и Наталья с принудительной самоизоляции Пушкин. Повести Белкина, маленькие трагедии, Первое время чумы, Моцарт и Савелий. Первое время чумы мне очень знакомо. Ну ладно, это уже совсем другая история. Пишет: после эпидемии Александр и Наталья сыграли свадьбу и зажили вместе. Тратили они больше, чем зарабатывали, и совсем скоро пришлось сдать в ломбард украшения и переехать в Царское Село. Тут его снова берут на государственную службу и дают задание написать историю Петра. Но у Пушкина другая идея. Гораздо больше он хотел написать историю Пугачева. Для этого отправился в Оренбург. Там казачка-очевидец поведала ему о тех временах. Он дал ей червонец, а она донесла в Оренбург. Приезжал тут вчера какой-то кудрявый, смуглый, под пугачевщину подбивал, золото дарил, а на пальцах когти. Антихрист. Лол. После поездки Антихрист. Пушкин возвращается Понимаю. в Болдино и пишет: в это время в Россию на пароходе прибывают голландский дипломат Луи Геккерен и военный курсант Жорж Дантес, которые познакомились по дороге. Первый усыновил второго и поспособствовал его карьерному взлету в России. Страшно представить, чем они занимались дома. У Пушкина дела шли так себе. Куча долгов. В 1836 Реально. он основал Крыса. литературный журнал «Современник», который не особо зашел народу. А в конце года получил анонимное письмо, где в ироничной манере намекнули, что Дантес подкатывает к его жене Наталье. В том, что автор этого письма старый извращенец Геккерен, Пушкин не сомневается. Честь снова под угрозой, и он вызывает Дантеса на дуэль. Тот говорит, что нет, ты все перепутал, я ухаживаю за сестрой Натальи, Екатериной, и тут же делает ей предложение. Дуэль отменяется, но все понимают, что Дантес сделал это от страха. Его репутация уничтожена, и теперь Пушкин хочет унизить Геккерена. Пень старый, я знаю, что ты писал это, и что твой сын, в скобочках партнер, согласился на свадьбу, потому что обделался. Он это
сделал, чтобы не обесчестить свою любимую женщину, Натали? Пушкин был в ярости и снова вызвал Дантеса на дуэль. А теперь отвлечемся. Почему Пушкин — наше все? Родись он в другое время, возможно, и не получил бы такой титул. Но, как уже говорилось ранее, в конце 18 века была повальная мода на все французское. Русская интеллигенция писала на французском, говорила на французском и даже думала на французском. По общему мнению, русский язык годился только для общения с крепостными и совершенно не подходил для искусства и светских бесед. Но Пушкин поверил в русский язык, русскую культуру и своим творчеством заставил поверить всех. День дуэли. С утра Пушкин встречает на улице своего друга Донзаса и назначает его секундантом. Он будет со стороны Пушкина следить за честностью. Место встречи — Черная речка. Вся эта затея — подсудное дело и для дуэлянтов, и для секундантов. Пошло-поехало по кочкам. Вытаптывают дорожку, бросают шинели. Пушкин и Дантес встают на позиции. Правила простые, пистолеты подняты. По команде дуэлянты начинают приближаться к своим барьерам. Делать это можно с любой скоростью. Нельзя делать шаг назад и надолго останавливаться. Стрелять можно в любой момент. Сходитесь! Кажется, у меня раздроблено бедро. Я в силах сделать свой выстрел. Дантес сделал выстрел, не дойдя одного шага. По правилам, если он выстрелил первым, то теперь должен подойти к барьеру вплотную. Александра везут домой. Он был ранен в правую часть живота. Пуля раздробила кости и осталась глубоко внутри. Доктора признают рану смертельной и по просьбе Пушкина сообщают ему об этом. 2 ночи агонии и смерть. А потом он уехал во Францию под псевдонимом Дюма. Да? Нет? Да? Спасибо за поддержку на Patreon. А потом он уехал под другим псевдонимом. Конечно. Ага. Так. Конечно, уехал. Так. Надо обратно вернуть. Это сюда. Всё. Продолжаем, ребят. Надеюсь, вам понравился видосик, который нам предложил Рустам. Ну, блин, так-то реально немножко грустно, что Пушкин так закончил. Ну, меньше расстройств, Рустам. В мире много всего хорошего. Вон я, допустим, Дейдар убью. Хотя они делали добро в мире по-своему. Ну да. Тот факт, ты говоришь. Так. Сейчас, сек. Даш, подойди сюда. Реально. Иди сюда. Включи свет. Шарик? Нет, он-то на месте. Жидкость течет. Ну, плохо. Снять можешь ненадолго. Угу. Сейчас, ребят, погодите, стрим продолжится. Ты поранился, скорее всего, зацепился этой штучкой. Скорее всего. Че, кровь что ли идет? Угу. Ну, просто плохо. Все, серьезно.
Только надо не забыть. Да, Даш? Так, вы получили новый предмет. Ух ты. О, нифига. О, еще самихада. Что это? Что здесь процентов? О, кто? А? О, здрасте. Ну, как бы, ладно, я даже пошел. В другую локацию. Андрей, тебе уже перегнала. Да, конечно, ты ей дала предметы свои. Я ничего и не давала. Она сама вкачала. Марины. Моряка, что ли, шлепнуть? Тут даже у нас Даша сидит в режиме. Кстати, какого-то хера Даши не в друзьях у меня. У меня в друзьях. Даш, принимай заявку. Приняла? Даш? Все увидел. Стукаем. Сделай счет такой, 10 рублей Даша целует Андрей или наоборот. Даш, нам тут предлагают за поцелуй деньги. Реально, все равно же не увидите. Так, морской. О, меч. Новый меч из него выпал. Андрей, 68. хочешь прикол? Что? Я ничего не давала, она сама против себя выбила. Она была срака везучая. Ладно. Пирата надо шлепнуть какого-то. Извините. 3800 ляма. Кстати, Рустам, я на этот раз, короче, это все выполняю тут. 15 минут все это выбила. Разве не приятно? Плюс немного денег, плюс поцелуйчик. Даш, реально. Плюс поцелуйчик, плюс немного денег. Это Рустам, если что, говорит все. Не, ну по сути, Даша даже не против, да? Даша? Да, говорит, даже не против. Так, ваш баланс 50 рублей. Кстати, Даш, включи ленсвет, пожалуйста. Дай карту дай. Да. Да. Я изменю вместо киви. Поставлю на карту банковскую. Вывод. Екс. Выплаты. Так. Ничего себе нагрелась. Сейчас, ребят, секунд. Я не знаю, как она заехала. Сумма вывода, короче, не меньше 150 рублей.
Короче, все, да. Заболел каким-то... Я весь день чихаю, заболел каким-то образом. Каким образом ты заболел, Рустам? Как? Иди в бокс. Рут, стоп, игра. Я там играл, я ни хрена не понимаю, если честно. Поэтому у меня она не особо зашла. Я просыпаюсь, а у меня насморк. В больницу надо, Рустам, сходить. Даже не надо, а нужно срочно. Завтра в больницу иди. О, да. Ты решила у меня своровать пирата? Зачем? Зайди в Дискорд. Тогда вообще. Ну там Roblox есть. Ха! Понял. Да ко мне-то это дали. Оружие. Оружие, которое держится. Убей пиратских лидеров. Сейчас я буду. Я тоже. Пиратских лидеров. О. Пиратский лидер. Удачи. Если 10 рублей поцелуйчик, 100 рублей в засос, 100 тысяч. Даша. Даша. Да ты че там пишет? Если 10 рублей поцелуйчик, 100 рублей в засос, 100 тысяч. А тут уже сами додумываете, да, Рустам? Так. Ладно, фиг с ним. Я так понимаю, я этого хрена в очках буду убивать очень долго. Хотя у него очков нет в повестке. Но в принципе, да. Давай тогда за 1000 просто пожать руку. Ты что там, грабил, что ли, банк? Чё? Мне кажется, такие гринвилки интересны только в начале, потом скучно. Да, видишь, у нас была такая же подобная игрушка. Мы как-то засели всем стримом в нее, но потом мы вообще про нее ее забросили и забыли про нее вообще. Жесть. Я тебя очень люблю. Я Дашу обогнал зато по урону, по мощности.
Не, не интересно, лучше бы ты, ну это, ну, бруталити. Даш, тут Рустам, я вот на 1000 он сказал, помнишь, да? За 1000. Я ему сказал чисто пожать руку, он такой, не интересно, лучше бы ты, ну это, ну, бруталити. Смешной, Рустам, смешной. Так. Оп-оп. Я за себя поиграла. Редкий. О, катана. Новая. А, нет, не новая катана. О, господи, ты дурной, да, Рустам? Напугал. Эти 5 пиратских лидеров, ты чё гонишь? О, что за шарики? Спорим, эпический даже выпал. Я думал, сейчас редкий выпадет. Не, редкого нам не надо. Редкий дается больше даже, чем... Нет, я имею в виду в общем. О, Рустам к нам зашел. Ну, как я говорю. Так. Чё? Аниме? Да, аниме. Ну это я же говорю, мне посоветовали. Даша, кыш. Даша, кыш. Кыш. Что вы делаете? Лена. Ой, Даша, ты просто посмотри, как мы это пистолетиками дергаем. Сверху просто наблюдай за этим. Мы как будто друг друга бьем. Не, ну знаешь, выглядит как этот у Хачей на свадьбе. Реально. А у него осталось всего 500 миллионов. Лена, у тебя что за вилка? Вилка Хэнзо. О, мне мушкетер опять выпал. А, нифига, мне эпический мушкетер выпал. Опачки. Лена, сколько у тебя мощи? Сейчас, по-моему, начинаем. А чё? Да нет, ничего. Было 12 миллионов. Я просто выбрал викингов, поэтому у меня 9 миллионов мощи. Только начала сейчас опять дошел к ним. Сколько? 6? Мне уже 5. Здравствуй, Рустам. Снова. Как ваши ничего? Рустам продвигаются. О, перерождение. Ну тут, кстати, перерождение выглядит сильнее. Ну, будем закликивать его, чё уж. Тут делаешь. Будем ждать, пока он откиснет.
Так и что? Кто? По новой пошел 6 лямов уже. Что? Жвачка какая-то. Фу, забросил свой сервер и теперь в Roblox играет, фу. Не, разнообразие, Рустам. Смотри. А то от Майнкрафта немножко устаешь, да и у тебя у самого. Мне Бросил кажется, своих фанатов. конечно. Мне кажется, у тебя у самого настроение не аист после твоей разрушенной базы, да? Кстати, А что, нельзя это все восстановить? не, можно. Даша тебя там немножко помогла, ну, разровняла все как есть. Вот. Дай кидает жвачка. Починки больше не будет. А чё, кстати, у нас жители так тоже убили с твоей базой, по сути. С нашей, ну, где ты спал, где Ну, я мы говорю, починку ну, выбивали с ну. жителя. Ну, его тоже убили. Я же что ли? скрин скидывал, то, что там пусто теперь. Капец. Обидно так-то. Мы его сколько с тобой пытались выбить. Я пожертвовал. Ну, Я пожертвовал своим сыном ради этого жителя. эх, всякое в жизни бывает, Рустам. В принципе, это ж всего лишь чертежи мира. Поэтому не так страшно это все потерять. Страшно, если вообще от карты ничего не останется. Согласись, да ведь. Намного страшнее, когда карту саму сломают. Наверное. Сунаде. Пойдем проходить. Через 22 секунды, получается, будет доступно. О! Хаширама и Мадара. Фига себе. Жаль, вчера стрима не было. Ну, извините. Ты до скольки вчера за компиком сидел? Да, недолго меня вырубило потом. Я тебе их хвалю, падает. О, привет, Локер, это я из Майна. Здорово, Мирас. У меня оружие тут пали. Очки ниндзя. Тут да, можешь собираться, теперь надо будет учить. Теперь жвачка, фрукты. Три штуки. Так. А что там сервер открыт вообще сам по себе на данный момент? Нет, наверное. Угу. О. Мизерин. Паин. Привет, Логан. Здорово. Так. Добавь меня в друг. В друзья добавить, да, конечно.
А ник у тебя какой? А, нет, все. А когда Майнкрафт будет? Майнкрафт когда выйдет? А, точно сказать не могу, так как и завтра я по делам поеду. Окей. Убить вражеские вожди теперь какие-то стали. Серьезно, вожди. Вражеский лидер. Так. Катана опять выпала. Мгм. Поговорите с NPC. Что тут? Да что она постоянно... Плюс 12% к урону. Фига себе. Убить одного мистера 500. Что это такое? О, мистер 500. Вот кто это. В принципе, сейчас тогда закликивать будем его. Ожидать. По сути. Так. Ну, почти половину снес. Даша. На вот это посмотри. Жесть, просто. Усиление друзей монетками плюс 8. Так. Скрили. Я уже прочитал этот скриллекс, и ты тут же заорал скриллекс. Нет, не скриллекс. Скрилех. Вот так надо. А. Ладно. Найдите одну жевательную резинку. Лена. Лена, а где ты жевательную резинку эту нашла? Ладно. Мне надо жевательную резинку тут поэтому. По квесту. Систоун. Что? Нифига себе. Вилочка выпала прикольная. Да.
Да нет, 300 с фигом. У меня 970. Идите вы нафиг, обе две, да? О, мне жвачка не получила. Да ну, бред. Почему мне так не везет, Алёши? Просто кто? Реально. Я... Ну, Кто? просто я тебя прокачать стрелял. Да и что? Так тут ты идешь, что ли, качать, чтобы нормально уже падал. Так я чё, не качаюсь? Сейчас пойдем просто. Даша вообще мой кумир, моя крышиха, хочу быть ей. Это он в чате все пишет, Даш. Даш. Он в чате это все написал. Так ты зайди в Дискорд канал, не знаю, там и общайся с нами. А с кого вообще можно выпить эту жевательную резинку? 4Б. То? 4Б, который побольше тут. Самые большие, которые? Да. Самая жирная, которая. А, вот этот? У которых КП больше на этом. Ну не бей, это смотри. Ну ладно. Погодите, покажите. Я наверх тебе пошла. Вот эти вот, которые? О, нормально. 300 грамм. Чего 300? Миллиона уронов, чтобы... А. Да? У меня 300 миллионов уронов. Ладно. Вентилятор пламени редкий. Это легендарный, скорее всего. Легендаром там написано. Ну да, нормально вообще. Даша, ты уже крошиха. Ты знала об этом? Мало было. Теперь знай. Даш, теперь знай. Оно не было похоже. Просто он мне 2 раза подряд выпал. А, понимаю. А ты квесты, Рустам, тоже выполняешь? Нет? Очень жаль. Я просто сразу квесты выполняю. О, опять мне вилка выпала. Не только сейчас было. Еще одна вилка. Их много. Мне еще 2 вилки надо. Зачем тебе так много вилок? Надо. Я вроде ничего подобного не собирался говорить. О, еще одну вилку и все. Тебе? Отдай мне. Ладно. Не. У меня 2 ничего. Всякие разновидности есть у тебя, да, этого ответа. О, все, зашибись. Вообще тут самая мощная. Забивная. У меня вилка на 672 урона. Нет. О, ура! Я выбил ее. Да. Убейте 3 мистера 500. Да, жвачка даже слабее моей сейчас вилки. Прикинь, да? Жвачка слабее вилки. Лена. Жвачка слабее вилки. Так я знаю, но все равно уже лучше, чем Ладно. чистка. Зубочистка это У вас что там за анархия творится? ужас. Палочки такие пластиковые. Так, расскажи. Вот это же самое. У вас что там за анархия, девочки?
зонтика без зонтика. Что? Зонтик без зонтика. О, это шпага. Да, шпага, вот. Это сестра Даши. А, Даш, мы чуть не забыли хрень надеть. Ну, красинка этот. Ну, короче, тот, у которого 80 рублей по программам, понятно? А сколько там нужно мой? Да уйди! Действительно, у меня-то по квесту. Ой, я за чатом даже на ютубе не сижу. Насколько младше и Даша? Столько же, сколько и тебе. Нет, Даша младше меня на 2. Да. А Лена младше на сколько? Что это за... Лена младше меня на 7 лет. Так, что у нас там на ютубе творится? А, все. Убейте мистер 100. Одна штука. Кстати. Да. У меня еще две. Все, закликиваем просто. Хоррор любишь? Хорроры, ну так-то да, по сути. Свои эмоции такие, знаешь ли. Сейчас. Какую закликивается? Даша, где ты? А, ты почти. Так. Опер. А 400, 300. У меня уже 600, так что... Ну, Да в смысле 600? А, у меня только 336. 740. 60. Итак, история знакомства с Дашей. Как в первый раз увидели друг друга, заобщались, начали встречаться. Даш, сколько за такую историю возьмем? А? Она бесценна. Это получилось немного тупо. Да, Даш? Ой, я уже... Не, именно история, как мы с тобой познакомились, как начали общаться, из-за чего. Как начали встречаться. Сколько за такую историю возьмешь? Да. Нахера мне тут чел помог? Ай-яй-яй, какие люди, здравствуйте. О, здравствуй, Феникс. Ты что ли, да? Да, ты Феникс. А ты в смысле не нашел плагин такого?
Не, я нашел хороший плагин, но он почему-то не работает. Я не знаю, я поставил вот этот, про который я говорил, плагин. Я его Ну, поставил, нормально он работает. А вот именно который я поставил, сейчас скажу какой. Или не скажу. Phasma Voice, по-моему. там вроде у нас в Дискорд-канале писали... Тимур, да, смотри, да, дашь слева? Не, То, что- Рустам, я пошутил насчет этого. Мы просто не помним, из-за этого мы так сказали. А, Нам в DS-канале посоветовали какой-то этот плагин на Кстати, voice уже chat. стоял. Phasma Voice, кстати, он уже стоял, я его еще раз добавил. Дима, дашь И смотри? он не работал, видимо. А, Мне надо набрать еще 580 раз на экран. так. Ой, опять свою сосалку достал. Да, и шо? Вы шо, взбунтоваться решили или шо? Нет, тут Феникс. Да это ты что-то понтуешься. Я не понтуюсь. Нету, сиди молча. Даш, Не, я таким не занимаюсь, спасибо. где эта финтифлюшка моя? В носу. Это что за фигня? Что ты режим? А помнишь, как мы в тот играли? Там, где пираты, вот эта вся фигня. Вот. Что еще раз? Помнишь, мы в один такой же подобный режим играли, где это пиратов, там пингвинов всяких, ниндзя. Да. Вот, это только то же самое, только немножко видоизмененное, так сказать. Короче, анимешная фигня. Ну, типа того. Какаши, учитель. Ага. Да, дай, пожалуйста, ее. Или что, попозже? Окей. Здорово, братик. О, Адидас, здравствуй. Да, какой смысл вообще? Он же даже ничем не отличается от того. Ну да. Не знаю, просто так, знаешь, покачаться. Первое время. 50. Как я стояла. Лена, кыш. И сразу ушла. Майн все-таки лучше. Не, надо же какое-то разнообразие. Мне кажется, не надо. Чисто строить на одном майне канал. Ну сколько у тебя подписчиков прибавилось Ты после... F нажимаешь? Ну после да. того, Tower Defense Simulator. Серьезно, ты Tower Defense хочешь, Рустам? Я не против, кстати. В Tower Мы с сам играли, по-моему, уже. Все, в Tower тогда пойдем все. Дружненько. Там вроде максимально 4 чела. Ну, ты, команде. Рустам. Ты, Рустам, я и Даша. Даша, пойдешь с нами в другой режим? Все, тогда давай, Рустам, заходи в тот режим, пойдем в тот А что режим. насчет Лены? Я бы А, Лена пятый человек. Не, тогда Кирка отлетает, по-моему. Или Кирка вообще не играет. В Roblox Кирка не играет сейчас с нами. Ну тогда фиг с ним. Все, погнали. Считай ты, я, Рустам, Даша. 4 же человека, по сути. А! Я вспомнил, про какой-то Tower Defense говорил. Да-да-да. Вот. Я думал, в Tower to Hell ты позвал. Я сначала не понял. А потом как понял. Что это за Ты режим? что, заходите? Нормально. Я зашел уже, по сути. У меня опять тот же баг, походу. Мне нормально.
На донатике купил себе скинчик. Кто? Лукер Адамс. Кто? А, ну да, и что? Скрилли. А, табуретка все-таки играет Кирка. Так, Рустам, ты где для начала? О, Феникс, здравствуй. Стоять, бояться. Надо Рустама тогда дождаться. А, ой, Рустам. Рустам сзади. Так, я добавляю, я Рустаму кинул приглашение, Лукеру кинул приглашение. И кто еще у нас? Кстати, вопрос, а как ты сделал так, что у тебя в игре один ник, а так у тебя вообще другой? Я не помню, что ты там менял в настройках профиля. Кого еще надо добавить? Табуретку, Кирку. А какой у него ник? А вот он заходит. Табуретка тоже самое. Табуретка? Да. М, С маленькой буквы. Еще не знаю, у меня, значит, таковой не показывается. И что? Ну, может, он не зашел тогда, гений. Не, он зашел. Как раз таки. А Но... где он? А, его нет. А, пишите втроем тогда сходим. А куда? Я немножко заблудился. На троих тогда пойдем или что? Ну, да, пошли втроем. Так. Нормал. Давайте хотя бы... ну нормал, в принципе. А, вот тут, Ну, пошли. тут легкий есть, слышишь? Не, нафиг, легкий, слишком легкий. Пошлите хотя бы нормал. Вот сюда вот. Ну, давай заходи куда. А, Скрилли. Убили негра. Ой. спам. Хардкоре. Все, модруку забираем. Фу. Да. Инженер. Кстати, а так Не чё вы... такое. Слушай, Я все правильно понял? Я чуть зашел на сервер сегодня, но... Чё? Бывает. А чё это? Тебя сейчас закинет. Вас... все, nice. Одного Рустама только из этого лифта выпихнуло. Да. Так чё? Есть подозрение вообще, кто взрывал? Ну, у меня, считай, есть подозрение только на этого. На Амонгуса этого нашего. Это кто? Какой Амонгус? Ну, Рустам говорил уже про него. А как ник у него на Discord сервере? Если честно, не шарю. Он у нас вообще в ДС есть. попуск Максим. Давай расплавленный режим, Лукер. Чё, мы попуски, что ли? Ну давай. Да, я лоханулся, ну ладно. А чё Рустам? Все, Рустам сдох. Рустам, ты, кстати, где, да? Рустам сдох. Меня выкинул. Может, этот режим не для телефонов? Оповещение от донатов. Нет, я уже играл, просто меня выкинуло в этот раз почему-то. Я не знаю, почему, кстати, реально у нас оповещение Блин, донатов было не ближе приходит. Надо было ближе сюда поставить. Вот. Ссылка. Сейчас, погодите, я изменю немножко оповещение о донатах. Это реально что-то не работает. К концу игры он нормально полезно становится. Легенда. Не пофиг. Я быстрее хотел поставить, чтобы опять не просрать баб. К концу игры медик полезный. О, Ну, поехали. первый донатик от Рустама. Полетел который. Сейчас должно вроде приходить. Сейчас проверим ваш донат. Страница пожертвований. Оповещение. Так.
Ты качаешь вообще их? Да, качаю. Я тут просто немножко это... Еще Мгм. с Чё, стримом разбираюсь. Я не понял. Блин, почему нельзя переместить вот ферму? Сомневаюсь. Так, прием пожертвований. Ты это видел? Обнова. Когда? Так. Оповещение. Видел? Жигули едет. Где Жигу? А, нифига. Задавил чисто всех. Я на Жигулях. И мне пофиг. Так, Что я не скачиваю даже ничего. а Рустама первая была. Ну, поехали. Держи последние мои деньги на Держи квартиру последние мои удачного, деньги на удачного квартиру и стрима. удачного стрима. Спасибо, Рустам. Ой, Адидас и Рустама тоже, кстати, спасибо большое. О, почему у тебя машины вылетают? Почему они с базы вылетают? Машины. Да какой Рустам? Я Рустап, Рустар. Рустам я сказал, не ври. Я не вру, я не Рустам, я вот Рустап, я Рустар, вот такие. А, обидно, да, когда тебя по-другому вообще называют. Не, как ты мог подумать, вообще не обидно, да ведь? Меня преподаватель по татарскому называет Русланом. Серьезно? Ок. Это как вообще? Жигули. Не, ну логично, она же вот учительница по татарскому, она не умеет читать по-русски. Ну да. Босс Хамби. же. У тебя машину раздолбали. О, мои люди просто топ. Разбомбили. О, машинка едет. Тут невозможно, они в катке уже. Что это за режим прощения донат? Вот, возможно, я к вам зайду. Да, мы сейчас доиграем, можешь, в принципе, заходить к нам. О, два босса. Обидно. А мы же не это. Вернулась уже через кап. Слышишь? А мы вообще сможем, нет их? Им что-то Да, вообще спокойно. Ты что, у меня машинка едет. 60 хп. Имба. Но, Прямо. блин, они ее расхерачат сейчас быстро. С одной тычки. Да не, нормально. Живем. О, шикарно. Сейчас я еще одну, наверное, поставлю. Машину останется. Да, скажи ему, пожалуйста. Кстати, насчет серва, у меня вот был такой план. Короче, вот забанить всех, кроме тех, кого я не подозреваю. Вот и все. Мне кажется, отличный план. В итоге мы с Дашей и это... С Адидасом, который это... Строил чисто нам вышку. Да, офигенный план, Уолтер. Надежный. Как швейцарские часы. Так. Ну, самым подозреваемым пока это казах и Амонгус Максим. Ну, кстати, вот. Не знаю, он при Даше нормально себя ведет. И еще какой-то игрок, но я забыл его никнейм, он какой-то такой себе. Тоже как и этот Антон. Или как его там. Неугомонный, короче, чел. Вот лучше бы добавили белый список. Сейчас бы я просто вспоминал никнеймы, вот и все. А что за белый список, кстати? Ну, белый список там, если нету твоего никнейма в белом списке, то ты не сможешь зайти на сервер. Чего? А это что-то новый брекер? О, Тебе. Слушай, прикольно. нам хана. Они... Блин, классная хрень. Придумали прикольно.
Я думал, все, мы сейчас сольем. Да не, у меня 5 машинок ездит тут по КД. Еще две на подходе. А, они некромант следом И еще одна на подходе. Блин, жалко, что они не в ряд едут вместе. Не, я мог бы так сделать, но как бы зачем? Ну, считай, сразу несколько уронов. Не, просто так лучше. Потому что они, когда ездят конвоем, то хреново получается. Так-то Их что... быстрее убивают. Нет, просто они, если конвоем едут, они зачистили волну, и оставшиеся коты, которые сзади едут, они просто уходят в портал и, ну, просто так умирают. Даже урон не... Ну так-то реально. Я попустил Мэншилд распространить. Кстати, сюда снайперов некуда ставить. На крышу сюда. Нет, нельзя. А вот сюда. О, поставил снайпера. Нормально. Ну, может, на эти можно, кстати. На вот эти вот фонари, да. Серьезно, на фонари можно еще. Некромант. Не, на фонарь вообще не хочет ставиться. Некромант сдох. Слышишь, да? На фонарь вообще не хочет ставиться. Жаль. Очень. Так, они в катке уже. О, нифига себе, вы кто такие? Да не, я вообще раньше с 4 нормально ходил. Ну, ладно. Ну, понятно. Как. О, прикос. О, нифига тут боссов. Угу, прими заявку в Roblox, у меня аккаунт еще новый там. Хорошо, сейчас приму тогда. Так. Friends. Угу, я принял. Я сейчас дальше пойду. Сколько здесь будешь сидеть еще? Все, я пошла. Пока. Вау, вот это модельки, я понимаю, сделали. Не то, что раньше было. Ну, они такие, знаешь, нормально прорисованы уже. А погоди, ты что, новую волну запустил? Нет. Чё? Блин, просто нам может быть сейчас жопа. Надо было танк мне ставить, что это по мне. Так надо было сразу ставить. Блин. Не, вряд ли сейчас жопа будет, потому что его разбирают нормально так. Ага, только за ним еще один идет. А, серьезно? Да. Ну, у этого 102 хп, 100 хп, короче. Ну, этого мы забираем спокойно. Вот дальше. Вот второго забрать, вот это будет проблема. Еще некромант. Ну, не, некромант, ладно, некромант не проблема. По 60 хп машинки. Блин. Не, я думаю, затащим. А, тем более я сейчас скачаю машинки. Ну, я тем более этих ставлю сейчас солдатов. Ну, давай. Где бабки мои? Все, кайф. Раз, машинка. Два. Все, у меня 2 танка теперь. Нет, теперь... Нам чуть и босс дойдет. А там некромант сзади. Проходим. Все, сейчас у меня вот эта машинка. У меня скоро танк заспаунится и нормально будет. О, шикарно. Это даже мы скипать можем. Все, сейчас фулл танки выведу. Ну, делай. Вот это. Так. 2, 1.
Не, ну вот этих вот мы нормально сносим. Как же вчерашнее семейное кино? Все пропускаем, да? Все, с кайфом. О, танки. Нифига себе. А, не, у меня еще не ферма даже. Кстати, я вообще ферму хотел купить. По Все, бабкам. у меня ферма теперь вообще легчайшая будет. Кунеров стать. Не, сейчас я еще одну. А, одну кстати, а фермы за сколько они покупаются? в смысле, в игре или или в лобби? В игре. 250 за что? Они прокачиваются. Ну, не Нет, я имею в дешево. виду, чтобы они у тебя были потом Я и спрашиваю в лобби. Я честно не помню, 200 с чем-то, по-моему. без чем-то. Блин, я что-то даже никогда не посмотрел. Ладно. Все, у меня один пинтболиста максимум. Так, а теперь можно попросить... хотя ладно. Сейчас в центр прям поставлю себе вот. О, у нас сразу два босса и два некроманта. Вот, блин, какие классные эффекты бахнули. Класс. Просто. Погоди, слушай, а командир случайно на этих на танке не работает? Вряд ли. Спасибо, чел, по-братски просто. Так, А сейчас что за 15% энергии? 20. Это командира я поставил, вон, видишь, в центре. А что они делают, типа? Ускоряют атаку. А, Быстрее стреляют. Оп, 45. Нет, сколько, да? Сколько процентов? 55%. угу. То есть они сейчас типа быстрее, как на автоматах будут стрелять? 25. Блин, конечно, ты это не вовремя использовал, когда у нас эти. Да не, нормально. Сейчас еще 10 секунд, когда. Ну, она кадешится быстро. А, да ладно. Так. И снова используем. 30 секунд, когда. Быстрый босс. Воу, блин, какие модельки сделали. Я прям просто... О, убили. Я валяюсь, какие классные модельки. Зачем валяться-то? А сколько тут примерно волн? А, к нам... Хочешь прикол? 40. К нам один все-таки пробрался зомби. Че? А ты посмотри на хп. Это. Да, это еще в начале. А, Да. жесть. Так, ну все, начнем, пожалуй. Хотя не, я фул машинки сначала включаю, потом уже минигон. Минигани? Да. О, нифига. 5 боссов, один некромант. Да не, некромант вообще ничего не делает. Ну, босс, разве что хп достаточно много, но как бы тоже пофиг. Ну, хп 1600, нифига себе немножко. Да не, нормально. Спокойно. Они, можно у тебя танки типа 1200 сносят? Ну да. Еще и с оружия тоже сколько-то там. Нормально. О, это что за черти? Вау, брикеры. Чё? А, нифига себе! Слаймы, блин. Это знаешь, блин, это как русская матрешка. Ну да, как матрешка, блин, классно. Я прям кайфую от этих эффектов. Как этих гидра. моделек. Отрубаешь одну голову, две. Не, как слаймы из Майнкрафта. Да-да-да. Убиваешь гигантов, вылазит еще больше слаймов. Нифига ты, то есть получается по 1500 за каждую ферму получаешь. Угу. Нифига ты богатый там. Ну, блин, у меня вообще-то вот такие вот рейлган танки стоят, между прочим, 26к вкачать. С 4 на 5 уровень, вот эти военные базы стоят 25к вкачать. Нифига Очень себе. забыл просто использовать.
Блин, нифига себе твои там сносят тоже. Мои? Неплохо. Да ну, они у меня же стартовые. Да все равно как бы неплохой урон. Для начальных торпедов. Ну да. Петов? Воинов уж тогда. Люди как питомцы, о да. Шикарно. Все, Феникс, вы у меня с Рустамом как питомцы тогда. Осуждаю. Не понял, что за хрень? Чё за дела, Ну, если по его логике считать. Сколько боссов? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, 7 боссов изначально было. Может, даже 8 было. Если Феникс будет голубем, то я кем буду? Что за Ты хрень? будешь котом. Ок. Буду жрать и спать? Да, Вот В я- будешь, принципе, то, что я и делаю в обычной жизни. будешь, в Блин, принципе. убери Только ты скаута. будешь жрать Феникса, по сути. Поставил скаута, убери, пожалуйста. Кого? Блин, скаута бы убрал, ты лучше бы на самом деле. Какого скаута? Ладно, фиг с ним, поставлю сюда куда-нибудь. А. Блин, у него обуз действует, все с кайфом. Меня это просто миниганит. А так вот сюда на угол бы поставил его. Вот сюда вот. Когда Майнкрафт сериалы будем смотреть? А, Не надо. я не знаю. Не, я обещал ему Феникс, по сути. Да? Да. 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 Дождался, да, Рустам? О, нифига себе, смотри. Таинственный призыватель. Слышишь? Призывает. Прикол. Он боссов призывает, если я не ошибаюсь. Нет. Он рандомных может призывать, я так понял. Ну тогда фигня. Так, а надо, пожалуй, этого лекаря поставить. Как-нибудь как бы его так поставить, чтобы он всех... Могу убрать одного этого. Вот этого вот могу убрать. Да, давай. Это тут маленькая щелочка образовалась. Ну, по кайфу же. Отлично. А это что? А, во, как раз. Прикольно. Как раз способность у нее появилась. То, что она может... Хилить. Ну да, типа того. Блин, нифига себе у нее способность. Ой, тьфу. Скинчик, конечно, бомба. Это она такое ощущение, как будто меня, знаешь, это копирует. Ё-моё, что многовато. Чё-то нифига себе ты так установил тут всяких. Ну, зато хотя бы живем. А, у нас 114 хп обратно стало. А, ну да, это от Хира, ладно. Медик. Нифига себе, нас все больше и больше. Угу. Может, демку, я не знаю, включить? Давай Рустаму включу демку. Ну, людям. Рустам спалился, Ага. хорош. Ребят, если что, я вам демку включил. Я командора забываю юзать, кстати. Все, через Ну, следующая волна. слушай. Следующая волна вроде как последняя. Ну, неплохо мы тут так-то... Обычно же вот тут ведь не ставят перед вот этим входом. Обычно они ближе к базе ставят, нет? Кого? Ну, вот этих юнитов. Каких юнитов? Ну, вот этих кого? вот. Вот этих вот, которых мы ставим тут. Зачем? Я не знаю, но я много с игроками, как много. Играл пару раз с игроками, они постоянно либо по центру карты, либо еще где-то Я ставят. всегда, я всегда играю, пацаны всегда ставят наоборот сюда, чтобы тут... Ну, как бы линия обороны. Если ее пройдут, то как бы все. В большинстве У случаев. меня максимум юнитов из 25. А, у меня 26 юнитов из 25, окей. Что? Это типа у тебя хилка занимает 2 места? Я хз, просто у меня как бы 26 из 25 показано. Понимаю. Окей. Я как Он бы... же может вроде как оглушить. Ема! Хил, я забываю. Хил. Я хилку проюзал. Командора юзаю. Все, и полетел урон. Емать, 70 кусков урона. Ура, Ема, ему тут летит урон. Так, как бы 15 секунд от хил, 15 секунд командор.
Только что Нормально. она издевается надо мной? Тебе сильно прилетело даже? Ей так отшатило так-то. А, Тело. Ты не ладно. завязал Я заюзал. командора. А, в смысле? Да, Ясно. вот, я развязал. О, оглушение. Хорош. Ё-моё, как тут урон-то ему летит. Вот это я понимаю. Блин, а что-то фигово как-то идет. Он уже больше половины обороны прошел. Ага. Ну, блин. А, да? Я забыл еще тут снайперов поулучшать. Да я тут еще миниганеров побахаю. На 6 вин. Ну да, как бы так по приколу можно. Вы можете поставить только 25 юнитов. Да, Также да, я да. 28. Класс. Чего думаешь, выживем? Да, конечно, А, вон, все. да, все. GG. Вах, вах. Вот это вот эффект падения его. Не, расплавленный уровень спокойно отходит. А вот это... Слышь, а прикинь, была бы сейчас неожиданность, если бы из него таких два выпало. Имба. Ты это, Адам, ты это и давай разработчикам не подсказывай, да, идеи. Там проходил вдвоем уровень падших. Нифига, он тут себе скин сделал, слышь? Может, вроде просрали, нет? Слышишь, Феникс, Феникс, Феникс. Кстати, что? Тут Челси скин прикольный сделал из Майнкрафта. Не, Ок. в прямом смысле из Майнкрафта. О, Адидас, здорово. Вон Адидаса добавляй. Еще в этот. Феникс. Сколько он стоит? Скин? Кстати, посмотри, скины на него. Нет, блин, значит, ивентовый тот перс был. Просто имба. Ок. А чё зарабатывать дополнительный? А, Не, он это 2000 есть. стоит, слышишь? Он 2000 стоит. Ферма. Куда он есть? Не хз. Ты чё, где ты там? Вот Брук. Ну, я смотрю, кого А. можно купить. Вот этот босс, он, кстати, неплохой. Он призывает этих. Блин, я бы сыграл на самом деле ивент. Ну, пойдем в ивент сходим. Не в Ё-моё. пати, погоди, сейчас тебе пати закину. А зачем Ема вообще тут нас. пати? Я только А сейчас, мы- слышь, я только сейчас заметил, что на 6 человек в дискорде сидит. Да, это база. Это сток. Ну, разных лобби, класс. Ну чё ты зовешь, нет? Сейчас я в лобби приду. Бета-тест survival. Блин, я не помню, что за дела. Вроде все должно работать, а оно нифига не работает. Слушай, можешь снять у АЛДФ провинившегося? Оно почему-то не снимается автоматически. Сейчас жди. Игроки заблокированные. Я пошел и в PUBG. А, подожди, у нас Кирка по айпишнику был забанен ведь, да? Да, кстати, этого разбавим, да, по IP. Разбанил. Лукер, Баба Джимми, Fortnite. Ни в той, ни в другой не играю. Ты неправильно это. Баба Джили и кишпукис-тикис-пукис-тикис. У тебя брат мемы изучает. Неправильный ответ. Баба Джили, Forestation 5. Ну, алло. Мне кажется, у Лукера очко понятия растяжимо. Знаешь, хреновый какой-то из тебя шутник. Да.
Что-то у меня вообще не работает. Так, Как дела, Адидас. Лукер? Не могу зайти к Люкеру. Он Адидас переполнен. добавил. Во, все. Нас 4 человек. Че? Да, нас 4 уже. О, кого 4? Ты что еще говоришь? Так, этого пригласить, этого пригласить. Кого еще? Нет, меня уже пригласил Лукер. Вы что, офигели? То есть вы меня кидаете? Тут такое, это ошибка failed to update Меня event. пригласите, вы что, офигели? Нас закинуло, братан. Да. Ладно, короче, мне сейчас надо дойти тогда. Минут, наверное, на 10-15. Окей. Давайте. Удачи вам. Пойдемте отсюда. Надо туда сходить, где народу не будет. Что? Нас закинуло. Что-то даже как-то слишком долго запихивало нас сюда. Как скин сзади. Прикольный. СЦП. У кого там так вентилятор? О, нифига ты, Адидас, что это такое? Адидас. Что это? Это как? Так. Это испытание прошло. Снова бросает мне вызов, и я с ним справлюсь. Давай, справляйся. Покажи, как ты с ним справишься. Давайте я на дереве просто посижу, понаблюдаю за вашей игрой. Так. Что? Э, Реклама. Лукер, можешь чекнуть Дискорд? Да, сейчас. Все мои друзья справа и налево. Что? А почему, кстати, Рустам тебя не зак... Что?
А вы что, зашли в комнату, пока я был на спавне? Видимо, да. Вот меня и не закинуло. А почему тогда я тебя в лобби пригласил, и тебя не закинуло? Ты меня в пати пригласил, но не этот, только в пати. Типа надо было тебя как-то телепортировать. Нет, надо было просто подождать меня у какой-то комнаты, и мы бы пошли сразу же одновременно. А. Где? Дай. Его на зарядку надо ставить. О чем мы справимся, нет вообще с этими чебуреками. Наверное, следующую катку и я пойду уже, ребят. У меня глаза такие холодные. Господи, кто этот скин создавал? Как они вообще это умудрились создать? Второй слой. А ты сейчас закончишь стрим, полежишь и все, больше не будешь играть? Не знаю, скорее всего. А, у нас табуретка вышел. На, шикарно. Угу. Это кто? Сквозь стену стрелял. Очи такие. Босс мошенник. О, фига себе. А чё так быстро 21-я волна-то наступила? Сразу вдвоем отлетели. Чисто полазили. Нет, это просто понятно, как вопрос задали. Ну, первый босс уже пошел, я так понимаю. Ну, сколько мне было дней, когда я тебя получается, везде.
Опять эти ползут. Угу. 4 зрителя у нас, да, получается. А, вылетел. Ладно, ничего, бывает. Слушаем, Феникс. Или это все-таки Рустам опять был? Кто это из вас был? Это был Кирка. А, конечно, Рустам, конечно. Фух, отбился. Не, меня просто прога взломал. Опять? В который раз? Как ты ему скажи, как же он надоел уже взламывать? Я ему говорил, он не перестает. Жесть. Ну что ты куда реально ходил-то? А скрытых боссов видит, я заметил, не каждый миньон. Три 500. 3 500 и 5 500. А, не. 2 500 и 3 500. Или там потом... Скрилли. Что это было? Иху. Вылетел из мира. Так. 300 тысяч. И сколько было выручено, который в игру? У него тоже 300 тысяч. Прикольно. Дальше тут заметил, у Лены каждая игра ассоциируется с Геншином. С чем еще ассоциируется? Не знаю, там... А ты кроме аниме и Геншин ничего не знаешь? Какой нормальный чел с этой бомбами кидает? Ты зачем кричишь-то? Его пару. А кричать зачем? Ну вот, бомбами кидается, я говорю, хрень еще. Фига себе, в какую я его щель поставил. Смотри, просто, блин. Бомбы. А я уже признаюсь, как Адамс. А вот не знаю. Потому что Лиза уже Адамс. Лиза уже Адамс. Ну да, у нее уже в майне ник Лиза Адамс. А, серьезно. Ты забыл? Не-не-не, на Кристалликсе вспомнил. А, жесть.
Ну ладно, можешь так же сделать. То есть все, я официально, да? Да, все, ты в нашей фэмили. А кто там еще есть? А Святой и вот Кастки Лиза. А Даша? А Даша, у нее другой псевдоним, она сама себе постоянно псевдонимы новые придумывает. Кау-кау? Ну, она этот недавно только начала использовать Кавкав. Типа кав. Что-то какой-то слишком быстрый, нет, переход. Хотел как много... Андрей, А, ты долго еще стримить будешь? Я только спросила. Лучер, как правильно общаться с девушкой? не знаю. В смысле, не знаю. Обычно общаешься и все. Да, Как бы ты сам с собой общался? ну... Вопрос, который поставил в тупик Рустама, да? Сказать уже нечего, Рустам. Перезагрузка. А, перенапрягся. Да. Как так? Да, да, пожалуйста. О, 3.8 перезагруз. Что за спам, Рустам? Ты вроде как должен с этим бороться, а не примкнуть к этому должен был. Со спамом. Сейчас еще большая перезагрузка началась. Спамер, фу, тебе даже Адидас говорит. Вот это была, мне кажется, хорошая проверка на это. Читаю чат я или нет. Да, Рустам?
О, тебе пух идет. А они все типа вообще не отойдут. М, мгм. Про них я вообще забыл. Я все. Угу. Перезагрузился. Да. Хорош. А мы второй раз прошли. Хм-хм-хм. Ладно, наверное, заканчивать, ребят, будем. М. Даже не знаю, как закончить. Да, классно поиграли. Супер. О, Да, Рустам, который постоянно в лобби сидит. е! И чё, как тебе экшен? Вообще, я так, да, я плакал, у меня Ну, я слышу. буря эмоций. Да уж. Как вам данный стример? Ну, стрим был очень хороший. Серьезно? Адидас, я тебя впервые услышал. Этот день настал. Титас говорил шок, шок. Мне до этого микрофон толком не было нормально. А, это хорошо, что появился же. Появился только на время, мне друг подогнал его. А тут появилась возможность использовать его, да? Да. Рустам, ты что гонишь? Не, ну это, конечно, шок-контент, но не настолько же, чтобы это распространять. Я сам в шоке, что он заговорил. Я думал, он вообще не заговорит. Но тут... Просто момента не было нужно. А, Зато вы никогда не услышите мой голос. Вот это вот 100%. вообще. Вот вы услышите его, Рустам. Ну вот, приедешь в Казань, услышишь. Хорошо. Еще одна причина приехать в Казань. Там уже вроде и Адидас, да, живет. Да нет. Нет? Ты в другом? Танкист. А, танкист, точно. Ну что, тогда все, ребят, заканчиваем стрим. Спасибо, кто сегодня играл. И вообще за проведенное время, ребят, спасибо. Надеюсь, скоро увидимся. Ночью. Не через полгода, как в тот раз. Не через полгода точно. Через 2 часа. Не, я через 2 часа буду... Нет, Я это приказ, это ничего такого, Он это через 2 приказ. часа будет спать. Я через 2 часа сейчас пойду в ванной валяться. Спину это накрывать. Да, валяться. Ну, Не, ну, ты хочешь дома и так, а я реально валяться пойду. значит, завтра. Ну, скорее всего, да. Завтра. Ладно, давайте, ребят, всем пока. Хорошего настроения. И
и все. Не знаю, что больше сказать. Каждый стрим, каждое прощение, и у меня такое ощущение, как будто я сам с собой разговариваю, не знаю. В итоге все сейчас на ютубе, ты че, охерел? Мы шо, насрано? Можете поиграть в режим Slap Battles.